они разочаруются, потому что мой румынский, он с молдавским акцентом. Вот. Но я, конечно, могу говорить на красивом румынском, но зачем? Это то же самое, что американцев пытаться говорить на британском акценте. Это просто, это не я, и это меня, не знаю, это мне просто пытаться быть кем-то другим. Вот. Как-то